Главным здесь является не то, что мы хотим показать, какие все плохие, а мы хорошие. Просто когда приезжаешь на объект, и там работало много разных бригад, каждая не задумывается, а может быть даже и не знает о тех элементарных вещах, которые нужно предусмотреть для будущих мастеров. И приезжаешь устанавливать ворота, там либо нет закладных, либо они неправильно сделаны. Секции начинаешь монтировать, они на разных уровнях закладные, плюс еще не по уровню стоят. То есть начнешь навес готовить, человек говорит, у меня столбы уже установлены. Смотришь на столбы, они там под забор еле-еле подходят, не то что под навес. Поэтому хочется предостеречь вас от этих всех дорогих переделок и, собственно, сохранить ваш бюджет. Но это еще не все, завтра продолжим.